Голди, мы приехали! Мам, почему Голди ко мне не вышел? Он что, меня забыл? Конечно нет, раздевайся, мой руки и подойди к нему сам, может он спит. Голди, вылазь, я приехал! Ты что, на меня обиделся? О, сейчас игрушку принесу. Ты что, даже со мной играть не хочешь? Из своего домика. Он не хочет со мной играть. Он совсем меня забыл. Может он просто обижен на то, что тебя так долго не было? Ты же сама не разрешила его взять в самолет. Что же мне теперь делать, а? Да не могли мы его взять. Ладно тебе, не переживай. Вот ты когда обижаешься, ты что от меня хочешь? Ну, мне хочется, чтобы ты со мной поговорила, обняла. И еще, чтобы что-нибудь вкусненького дала. Ну, Голди же ребенок, может и ему того же хочется. Хорошо, сейчас бегу в магазин и куплю ему какую-нибудь вкусняшку. Беги. Ребят, смотрите, какая сладость в виде сосисок, объедения и мышка, которая пищит. Голди точно это понравится. Голди, прости, что меня так долго не было. Я тебя не забыл и очень по тебе скучал. Держи сладость. Давай мириться. Держи сосисочку. А еще я тебе такую мышку купил. Давай играть.
Мам, я с ним поговорил и дал ему вкусняшку. Я так рад, что он меня не забыл. Держи.